О, с тигром. Чё? Хорош. Вау. 18+. Ты знала, что это детская вечеринка? Теперь знаю. Мы сейчас. Нужно уходить. Нет, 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 нет. Все шишки Легиона здесь. Я пришла показать им, что я охренеть какая крутая. Слушай, многие сделали себе имя на вечеринках. Бэйн, он решил взорвать стадион Готэма во время викторины в баре. Ладно, только не бросай меня, а то какой-нибудь низкосортный злодей подкатит ко мне. Воздушный змей. Бля. Ух ты, что это было? Ого, это ветер сейчас шипнул. Воздушный змей. Разрешение на потайную дверь? Ее суть в том, что о ней никто не должен знать. Тем более город.